Хотелось бы вспомнить дешевую китайскую пилу, которая у меня была. Я для нее купил в этом году 3 цепи. Одну она порвала. 2 новенькие хорошо себя показали. Но она по-прежнему ломалась. Я понял, в чем причина. Как с этим бороться, я уже не знал. Вот. Но эта пила, в принципе, дешевенькая китайская пила. 2 года полных отслужила верой и правдой. Вот. Но больше у меня с ней проблем нет. И не будет. Нет пилы, нет проблем. А это погребальный костер для нее. Обещаю завтра все металлические запчасти собрать и здесь не оставлять.